А, где ты точится? О, погоди, пока ты не сдох. А, да кто опять стучится? Никого. Дают нормально поспать. Ну да. Уже ночь на дворе. Ночь, это бомба тройка. Ну что уже засыпать? Давайте хотя бы что-то включим на телеке. Например, клип. Красная. Вот это вот. Средний сам нужен. Короче, мелкий, вот что получилось. Оцени.